Вітаємо Вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час порад. Сьогодні продовжуємо говорити про благодійність та про людей, які допомагають нашим солдатам у зоні. Ато, а у другій частині нашої програми, як завжди, дуже корисний майстер-клас, де будемо робити квіти. Тож багато цікавого попереду ми починаємо. Тема нашій студії волонтерів це Любов Медведєва та Аліна Гаєвська. Доброго дня, дівчата. Чи давно ви займаєтесь благодійністю? А, благодійністю ми займаємося з початку літа. Тобто, коли настала така скрутна ситуація у нашій країні, так? Так. Що було першим? З чого ви починали? Так як волонтерство ми вже були вовлічені... с начала лета, и бои, в общем-то, на передовой только набирали обороты, то Люба была, начинала с воды, поставки воды, а мы с мужем просто перечисляли средства. Тобто ви зразу ж включилися у допомогу, так зрозуміли, що нашим військовим дуже потрібна саме волонтерська допомога. Я думаю, більшість дніпропетровців, не тільки, всі інші люди, хто не безразлічен в даній ситуації, участвовав як мог хто-то деньгами, хто-то руками, хто-то збирав продукти, хто-то привозив воду. Тобто участвували всі як могли. А че активны мы наши Днепропетровцы? Я считаю, что очень активны. Да, в общем-то, эта война вскрыла степень осознанности наших людей, неравнодушие и желание как-то принимать участие и выказывать свою благодарность тем бойцам, которые собственно, выполняют свой долг перед нами и перед нашей страной. Чи стикалися ви з байдужістю людей? Чи є ті, хто можливо говорить вам, що ви займаєтеся не тою справою, що потрібно? Чи є такі мешканці все ж таки? Ну звісно, існують такі люди. Існують очень много людей, які не то що вважають це. Не, не тем занятием, а вообще не понимают, для чего это занятие. Но я думаю, это разговор более для другой передачи, допустим, там на политические аспекты, почему патриотизм и все остальные вещи у нас немножко более в зародыше, скажем так. Про те биржи, все же так вы можете стверчивать. Да, да биржи... мы утверждаем, что очень много людей, которые не безразличны сознательно и помогают очень много. И некоторые из них тоже могут причислиться к героям, которые... На своих машинах сами лично ездят в зону АТОП, перевозят все вот эти поставки и все то, чем мы сейчас занимаемся, не обязательно водой, а теми же вещами, которые отшиваются рукодельницами, которые у вас здесь приходят в студию, скажем так. Вы называете себя швейным батальоном. Ну, с недав... недавних пор мы начали себя так называть, после того, когда поняли, что нас очень много нужно как-то объединиться в какую-то группу, а не просто общаться на узких форумах швейных, либо еще каких. Ну, то есть создалась необходимость как-то себя назвать и обозначить то, чем мы занимаемся на сейчас. В общем-то коллективом было решено выбрать такое название. Чем вы занимаетесь? Какие вы вырабы шиете? Скажи, как, как все начиналось? Началось все достаточно просто. Мы были уже все в волонтерстве, и когда а, стал вопрос о переправке и покупке в общем-то элементарных вещей это семейные трусы нашим бойцам то было принято решение объединиться и попробовать собрать ткань а, у себя в, в шкафах и родственники, близкие, друзья, в общем-то, отозвались, были неравнодушны. И мы собрали ситец, который у нас исчислялся не метрами, а килограммами, причем десятки килограмм. И мы только успевали отшивать первую партию, и она сразу же уходила на передовую. А приходила вторая волна ткани, мы только успевали крейт отшивать, она опять ушла на передовую. То есть в этом смысле у нас не было совершенно проблем ни в количестве людей, ни в ткани, и даже не стоял вопрос денег. То есть все сырье было при, то есть, люди сами приносили вам тканину, да. помогали помогалецем? Да. Есть инициативная группа вот, в одном из крупнейших банков нашего города. Люди объединились и прониклись этой э, мыслью, что действительно, если у кого-то есть деньги, их как бы целесообразнее потратить на что-то типа тепловизоров, закупку каких-то вещей, которые невозможно самим изготовить. Но вполне легко можно дома у бабушек или на своих антресолях, допустим, достать кусочки ткани, неважно, байка, ситец или даже какая-то простынь, которой вы не пользуетесь, ее умелицы краят и превращают в трусы. И, ну, все понимают, что бойцам там нелегко и даже порой невозможно покупаться и сменить Надельное белье. Поэтому изначально все понимали, что если даже на опте в Одессе волонтеры покупают сотнями эти трусы по 8,50, по 10 гривен, то это исчисляется уже тысячами. А когда приносит бабушка или мамочка пеленочку, с очень веселая расцветочка, она и порадует, и согреет и душу, и тело бойцу, и в том же в случае сэкономят деньги, которые люди не потратят на ткань и не потратят на покупку трусов, а эти деньги могут пойти на медикаменты, на какие-то вещи, которые помогают бойцам не просто там вести, скажем, защиту нас, но и выживать в том числе, и получают такие же вот. Вы також и також мыши ему аптечки. То есть есть группа волонтеров, которые у нас занимаются в городе сбором медикаментов и закупкой медикаментов. У вас недавно был в студии Иван Кондратенков. Он тоже занимается тем, что поставляет медикаменты для волонтеров. Но волонтерам нужно во что-то это паковать. То есть вполне простая конструкция, которая позволяет бойцу быть хоть немножко... Защищение. Тем более сейчас в такую погоду, как у нас уже устоялась прохлада. Так, начинается холоды, и вы планируете также шить теплые вещи? Так? Да. Да, уже в проекте это запущен проект отшив балаклав и бафов. То есть это... Ну, к сожалению, это настолько быстро нужно там, что мы с собой не принесли, потому что как только отшивается партия флисовых балаклав и бафов, они сразу же уезжают. На передовую. На передовую. То есть вот если эти вещи шьются сотнями и потихонечку раздаются во всевозможные батальоны и дивизии, то шапки и теплые вещи сейчас в первую очередь уходят. И для кого не секрет, что люди собирают эти вещи и покупают в секонд-хендах, дома стирают, все это сортируют. Ну вот как бы частично удаётся покрывать потребности тем, что швеи сами шьют и делают это. Для тех людей, які хочуть долучитися до цієї благодійної акції, допомогти бійцям принести тканину. Куди потрібно її нести? например на левом берегу есть парикмахерская РИЗО, которая находится в районе магазина будапешт адрес у нее калиновая 47 можно туда смело приносить все ткани теплые вещи скажем так это люди которые отозвались и принимают ну, как пункт приема и сбора вещей тканей далее к ним приезжают волонтеры которые напрямую ездят в на передовую и все это передают. Вот так вот. На правом берегу в универмаге Тополь на Запорожском шоссе 56 в отдел галантерея можно обращаться и точно так же оставлять там ткани, теплые вещи и все, что вы посчитаете нужным, потому что после того, как приезжают волонтеры оттуда, они привозят на обрывках картонных этих ящиков, на кусочках бумаги пожелания бойцов, чего бы им хотелось. И списки, скажем, немножко такие вроде детские, наивные, но в то же время ты понимаешь, что они просят шоколадных конфет, лимонов, им хочется человеческой еды. Ну, и где-то даже на секунду почувствовать себя дома. Когда им привозят кастрюли оливье, они просто, ну, в буквальном смысле слова, у них наворачиваются слезы, когда вот чувствуют эту заботу и прикосновение дома. І точно також, потрогати тепле щось, і родне. також вони розуміють, що всі ці речі створені жіночими дбаливими руками да. саме для них, бо їх вдома чекають. Да. Конечно. Для них ми і записки, і письма пишемо, в общем то они очень ждут. даже одна женщина, которая отшивала трусы, она к каждым трусам к низу подшивала записочку с пожеланиями или с какой-то там выдержкой, из статистикой, в общем-то такой подбадривающего типа. Ну можно потом будет оторвать и одеть эти трусы, но сам факт, что на каждых трусах есть послание, даже до такого. Да, то есть некоторые не ленились после того, как ночь за машинкой провели, они все равно не ленились даже вот эти вещи сделать передать привет из мирной жизни туда, чтобы поддержать боевой дух и дать понять бойцам, что мы все-таки любим, ценим, ждем и все молимся, чтобы они пришли живыми. До речи, где вы шиете? Где ваш батальон расположен? У нас, в общем-то, первое место дизлокации это у каждого собственная квартира или дом. В основном это, наверное, там кухня или спальня. То есть мы берем эту ткань, либо она уже откроенная, либо каждый сам себе кроит по заведомо оговоренной выкройке. Выкройка одна. Каждый выбирает, какой размер, или это оговаривается. И дома там ночью, посреди дня, у кого когда есть это время. И второй момент это когда групповые коллективные отшивы. То есть это мы между собой договариваемся, кто может выделить помещение. Например, первые массовые такие групповые отшивы были у меня на офисе. Я сейчас в декрете нахожусь, но как бы помещение присутствует. Ребенка отдавала бабушке. Ну и мы сейчас собираемся тоже. Ну, не так часто, как могли бы, потому что большинство женщин, естественно, работают. Точно такие же мамы, бабушки, у них есть Внуки, либо дети в садиковского возраста. И разбиваемся посменно. Кто-то приходит первую половину дня, шьет работает, кто-то вторую половину дня, и постепенно-постепенно это все делается. Кому неудобно, приходят, получают вот такие только: ну, естественно, это будет заготовка, порезанная заготовка, резиночка. Взяли 10 штук, оценили свою возможность, что она за 2-3 дня отошьет и потом точно так же передает. Или напрямую к волонтерам мы говорим, у кого сейчас аврально и нужно ехать, либо же к нам привозят и мы потом раздаем, собирая это стопочками. Куда звертаться женщинам, которые хотят также шить, которые имеют навыки? Ну, можно, например, звонить по телефону 067 630 05 63. Елена. Она у нас так очень пробивной человечек такой, который много ездит по городу, собирает ткани. Можно точно так же нас искать группе в Фейсбуке «Швейный батальон Днепр», все контакты, списываться, смотреть мероприятия. То есть если есть желание участвовать в групповом пошиве, можно участвовать в групповом. Если же есть возможность дома этим заниматься, пожалуйста, можно и дома. Потому что ну, задействовано очень много людей. Как сами волонтеры, которые напрямую ездят. Вот есть девушка Елена, у которой родственники в танка 18 находятся. Она помимо того, что собирает передачи, сама лично ездит туда. А в свободное время, которое остается, она приезжает и точно так же садится за швейную машинку и строчит. Ну, то есть у людей 25 часов в сутки, как минимум, вместо 24. Все удивляются, когда мы все это успеваем. Если каждый из нас будет уделять час-два часа времени ежедневно на вот такие общественные вещи, я думаю, все-таки это колесо двинется в нужную сторону, и мы придем к той Украине, о которой все мечтаем. И, наверное, важно, чтобы... Наши мальчики, которые сейчас там, они знают, ради чего начинался Майдан, и что мы все хотим изменений, и им нужно понимать, что они придут в новую страну, с новым порядком, с открытостью, прозрачностью и с лучшими всевозможными вещами, которые можно придумать, которые можно подсмотреть у других стран, например, и построить свое общество и свое государство красиво, хорошо и приятно. То есть цивилизованно. Они, и цивилизованно. И чтобы они это не забывали, помнили, надеялись, что они не зря там. А ми, як добротне тил, маємо їм допомагати где-то так. І це все станеться завдяки саме таким небайдужим, як ви. Бо завдяки вашій праці наші солдати мають дуже багато. Волонтери їм поставляють дуже багато того, чого вони потребують. Да. Так, ви знаєте це, бо ви самі цим займаєтесь. до да. да. того що є статистика, що порядка 90% всіх поставок. от продовольствия и продуктов, заканчивая даже теми же тепловизорами, идут от волонтеров. То есть это на сегодняшний день просто демонстрация сознательности нашего общества, что я считаю это большой прогресс для вообще нашей страны и для людей, которые в нашей стране. Окрим того, что Потрібний дуже одяг для наших бійців. Які ще акції плануєте? Чи можливо вже проводили? Чи можливо ваші знайомі якісь акції організації? Ну от, наприклад, то як ми попали к вам сюди. В цю суботу проходила в парку Шевченка ярмарка рукодільниць. Всі ми між собою плюс-мінус знакомо, гдіта спілкувалися раніше. Є люди, які вміють, ну наприклад, там декупаж ділянку. обереги, в... майстрыни наши, да. Вот они собирались на ярмарке. Я знаю, что очень многие из них тоже поддерживают ребят, бойцов. И продавая все эти вещи, они собирают деньги и точно так же их перечисляют на нужды наших бойцов. Не только на передовой, но также поддерживают очень сильно госпитали мальчиков. И моральный дух, и точно так же покупают вещи им, и необходимые продукты вкладывая частичку себя. То есть вот такие акции в основном проводят майстрыни. Но в то же время эти же майстрыни помогают нам делать вот это. Конечно, есть варианты там продавать и делать какие-то, скажем, благотворительные продажи трусов, поставить как аукцион, там стартовая цена. Можно и такое делать, но мы сейчас в основном настроены на то, что нужно максимально отшивать много, потому что требует. И, например, завтра уезжает... Есть у нас хороший волонтер, девушка Агата, она тоже сама лично ездит. Они завтра уезжают обратно в зону АТО. И вот сегодня, сейчас у нас закончится эфир, я побегу собирать по девочкам, которые уже кто-то сделал 10, кто-то 15 трусов, я соберу и отвезу ей. Потому что это важнее, чем... Ну, Каждый занимается своим делом. То есть мастера не могут сделать оберег, продать его и эти денежки перечислить там на медикаменты. Мы можем организовать, пошить и все это сделать. То есть и таким образом идет дело к победе. То, к чему мы все стремимся. То есть вы планируете сейчас направить все свои силы именно на пошитие? Так? Ну, в основном, Вивез да. Них. В основном, да. И с холодами вы будете расширивать свой, скажем так, ассортимент ну, крупная одежда, это маловероятно, потому что это более специфическая вещь. И надо иметь определенный навык, все же на пошив. А у нашей... Наши швеи, швеи, ну, не все имеют возможность, там, допустим, вставить правильно рукав в том же бушлате. Есть специализированные в городе предприятия которые это, это делают да они делают это не бесплатно все это понимают и продают эти вещи мы же ставим в себе целью максимально помочь волонтерам сэкономить средства и вот эти необходимые вещи пошить таким собственно вот домашним который предполагают небольшой навык в шитье да. И простые вещи можно реализовать на пошиве, имея совсем немного навыка. Есть люди, которые приходят на коллективный отшив, которые вообще не умеют шить, но зато они при этом помогают. Они нарезают, вставляют булавочки, отрезают какие-то там наметки. То есть не совсем важно уметь шить на коллективном отшиве, потому что есть очень много вспомогательных работ. И позиция неравнодушности дает такой результат. Аби було бажання допомагати, це найважливіше. Так. Я вам дуже дякую за те, Спасибо. що ви займаєтеся такою корисною справою. І наші хлопці знають, що їх чекають це вдяки таким жінкам, відчайдушам, навіть можна сказати, бо ви витрачаєте свої сили, свій вільний час і свої кошти на допомогу ну, бійця. Скайся знають, що за нашими ліцями стоїть не одна сотня ділошок. Просто не всі можуть тут вміститися в студії, а нас, скажімо так, попросили представити. Весь этот проект Да, рассказать еще, потребуется что Нужна помощь, да, не будьте безразличными Мы точно так же Будем благодарны тем, кто откликнется И сможет в своих магазинах Допустим, сделать Пункты сбора ткани Мы можем дать вам точно такие же листовочки Повесить и пускай ваши соседи по району, бабушки, дедушки, проходя мимо в какой-то универсам, могут принести ткань. Мы потом подъедем ее, заберем и точно так же почьем, и будут все в трусиках чистые, свежие, и с хорошим настроением. Собственно, на сегодня эти действия, это и есть максимальная степень благодарности, которую мы можем обыкновенный человек выразить тому бойцу, который находится да. там. И, в общем-то, наверное, это наш долг перед ними. Я впевнена, що вас почули, і що наші глядачі, які сьогодні дивилися наш ефір, також долучаються до вашої акції і обов'язково допоможуть. Дуже вам дякую ще раз за те, що ви робите за вашу безкорисну працю. Нашим глядачам я дякую, що ви були з нами. Долучайтеся, подивіться в себе вдома. Можливо, саме у вас є тканина, яка знадобиться нашим дівчатам, і вони пошиють з неї одяг потрібний для наших військових у зоні. Ато. Проте наш ефір підходить до кінця, і ми переходимо до інших тем прямо зараз. Для вас сюжет як користуватися різними приладами для волосся. А потім ми повернемося вже в іншу студію на майстер-клас.